Вот это. Это стихотворение написал в ночь на 1 сентября. Наступила ночь, но не спит моя старшая дочь. Ворочается, думает про 1 сентября и боится его. А я говорю, зря. Встретишься с девчонками, будете ржать до упаду. Она отвечает, не уверена, что мне это надо. А младшая кричит, ненавистная школа, там запрещена кока-кола, а зато можно легко купить пиццу. Я мучаюсь и в уме пытаюсь провести границу между обучением всяким полезным штукам, вышиванию, пению, фундаментальным наукам и умением грамотно усладить чиновника. Говорят, это главное, для меня это что-то новенькое. Ну, в общем, наверное, дети правы, что не хотят всей этой отравы, которая нас, нынешних, так умиляет и ностальгировать заставляет. Дать, что ли, дочкам свободу выбора в этот раз, пока они окончательно не превратились в нас? Вот такое грустное. Или не грустное. До осени каких-то пару дней осталось дотянуть. И в депрессуху. Ругать столицу, слякоть, дождь, разруху. И становиться с каждым днем больней. Забыть на даче старого кота, страдать от невозможности не думать о нем, о деньгах, смерти, о Госдуме, о жизни, что давно уже не та. Смотреть на двор, упершись лбом в окно, на дворника с метлой, ведром и тачкой, на даму с обязательной собачкой, ну, чистый Чехов, хоть снимай кино. И о любви вздыхать, опять о ней, о той, что без просвета и ответа. Но это позже, а пока что лето, еще чуть-чуть, каких-то пару дней. Так, и вот это еще. Меня вписали в каталог. Я редко исполняемый. Работал, жил, писал, вел блог, на первый взгляд вменяемый. Придумал песен штук полста. Но говорили часто мне, что в них ирония толста, что юмор слаб, что счастья нет, вторичный рифмы, слог уныл, искуден мой тезаурус. Пиши, к примеру, слоганы. Они и не трепи, мол, занавес. Ну что мне с ними биться и тереть про муки творчества? А у меня же амбиции, мне славы, гады, хочется. Гастроли, браво, полный зал, я идол поколения. Короче, сам себя вписал в непонятые гении. Будь это все давным-давно, мне бы эта мысль понравилась. Но песни таки да. Давно. И значит, сменим правила. Я свой плейлист забуду весь, откину как сандалии. Как здорово, что все мы здесь сегодня и так далее. Ну, вроде со стихами закончил.